Так, а е, перед наступною доповіддю е, я б хотів запитати, от в кого є е, або офіс, або просто центральний степпортер розміщений в місті, де е, проживає менше 300 тисяч населення? Підмілось ласка, руку. Офіс, так. Ага, доволі багато. Е, власне, наступна доповідь відповідає на питання, що робити в такому випадку, е, з точки зору людського капіталу і е, як себе поводити, і що можна, як можна розвивати, що можна розвивати, якщо ти живеш в маленькому місті. Сергій, слава. Здравствуйте, мене зовут Сергій Кобратюк, я руководитель компанії CordSo. Немножко себе расскажу о себе розкажу о своїй компанії. Ми порядка 14 лет на рынке. На сегодняшний день у нас порядка 100 сотрудников. Мы находимся мы в городе Краматорск, Донецкая область, порядка 100 километров от Донецка. Население нашего города примерно 165 тысяч человек. Вот. Я попытаюсь рассказать, как, с какими а, проблемами, с какими интересными случаями мы сталкиваемся, с а, а, здесь, в таком небольшом городе. Вот. Да, значит, а, ну, основная проблема а, любого любого человека, который занимается персоналом, это найм. Да? Значит, в нашем, в нашем случае найм — это большая часть людей, которые мы нанимаем, это студенты. Студенты, выпускники, выпускники нашего вуза, который находится в нашем городе, местного вуза. Вот. Это составляет порядка, там, не знаю, 90-95% наших новых работников, это студентов. Есть еще самоучки. Да? То есть самоучки это, что я имею в виду? Это дизайнеры, маркетологи, кого-то такого, рода сотрудники, которых в нашем институте просто не учат. Да? Поэтому да. приходится нанимать самоучек. Есть еще свободный рынок. Да? Значит, проблема маленького города ⁇ это отсутствие свободного рынка. До Фактически нулевой. Ну, то есть взятый человек со свободного рынка, это ну, я не знаю, наверное, раз в год, может быть и реже. Ну, то есть полное отсутствие. Надо четко понимать, что в маленьком городе полное отсутствие свободного рынка. Есть еще две, два момента, которые хотелось бы отметить, связанных с нами. Поскольку нанимаем студентов, студентов-выпускников, то обучение фактически начинается с нуля. Да? То есть любой человек нанятый в компании проходит курс обучения порядка там, месяц, два, иногда три месяца. Да? Это, это обучение человека вообще не ну, азал, конечно, программирование, да? но в принципе это такие базовые, базовые вещи. Вот. И хочу сразу сказать, что для того, чтобы там, работник стал более или менее ну, как это сказать, не знаю, рентабельным, если можно так вообще выражаться, да, по отношению к работникам, то это где-то год-полтора, да, то есть это э, по всем, будь это самоучка, будь это студент, неважно, совершенно, то есть год-полтора это мы вкладываем в человека, только потом э, пытаемся что-то на этом заработать. А, и вторая заметка, девушка с чемоданом, да, то есть, к сожалению, отток э, из нашего маленького города в города, может быть, тоже не очень большие, но чуть побольше, да, там Харьков, Киев, Львов и, и так далее, да, он огромный. Да, часто люди э, не доживают даже полтора года, э, собираются уезжают. Да, хуже и э, больше расстраиваются, когда они уезжают ровно в полтора года. Да, то есть они полтора года учились, только-только вышли на э, какие-то хорошие показатели, собрались поехали в Харьков. Там надо просто учитывать. Да? То есть мы с этим какое-то время мы пытались бороться, расстраивались, ругались, да, пытались уговаривать, пугать, там, не знаю. Вот. Все равно это не действует, то есть это просто данность. Да? То есть взяли из института, обучили, обучили и отправили в большую жизнь. А второй момент, который, с которым так или иначе сталкивается любой человек, который пытается работать с персоналом в любом городе, в любой компании, это как человека удержать. Да? Здесь я приведу только как бы, плюсы, те, те, те моменты, за которые мы пытаемся цеплять наших работников. Ну, во-первых, зарплата. Да? Зарплата интересна. То есть по сравнению с большими городами, по сравнению с Киевом, Харьковом, Львовом, зарплата нашего среднего работника, она смешная. Я не буду здесь называть, потому что мы тут все не, не, не умерли от смеха. Да? Вот, с одной стороны. А с другой стороны, а, с другой стороны а, зарплата высокая. Высокая по сравнению с локальной зарплатой, по сравнению с зарплатой на заводе, по сравнению с зарплатой там, в парикмахерской, еще где-то, да, то есть, она, ну, достаточно высокая. Вот. И на этом мы пытаемся, как бы, людей удерживать, э, там, что, смотри, ты живешь в городе, где, э, условно говоря, работник твоей квалификации точно так же учившийся там пять лет но стоящий за станком или за, за чертежной доской получает вдвое-втрое меньше, чем ты получаешь здесь. Да, это один момент. Второй момент — стоимость проживания. А, тут, тут, тут обратная ситуация. Да, то есть по сравнению с городом побольше, с Киевом, допустим, да, вообще замечательно сравнивать, а, все-таки стоимость жизни в Краматорске, она в ну, разы меньше. Вот. Э -э почему так, не знаю. Да? То есть, когда я приезжаю в Киев, иду на рынок, там вроде и помидоры в стоят те же самые деньги, но тем не менее. Да? То есть, когда э -э суммируешь, получается э -э гораздо меньше. Отчасти, э -э ну, точнее, как не отчасти, а большую роль играет стоимость э -э жилья, да? стоимость Аренда жилья, <свист> потому что в Киеве это достаточно большие затраты. В случае с Краматорском, когда живут в основном, работают в основном местные жители, да, и которые живут там либо у себя, либо у бабушки, дедушки, мамы папы, там и так далее, да, то есть это проще. Даже если они снимают квартиру, то, снять квартиру там у нас, не знаю, там за 400 гривен в месяц, это очень там не, не проблема. Да? То есть, ну, я, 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 простите, я обещал, что я не буду говорить за много, но тем не менее. Да, то есть это что касается. Еще один момент по удержанию, значит, это доступное жилье. Основной месседж, да, который я доношу до людей, которые ну, приходят э, и говорят о том, что вот как классно много ну, там платят в Харькове, и, а у нас так мало, почему и как бы, что же, почему же не повышаете? Да, я говорю, смотри, значит, э, если ты сегодня поедешь в Харьков, да, и я тебе там, условно говоря, 5 лет, через 5 лет ты квартиру в Харькове на свою зарплату не купишь. Да, как бы ты ни старался, будешь ты экономить, голодать, неважно, да? вот. В то же самое время наши работники, и это, в общем, не единичные случаи, да, они покупают, покупают квартиры со своей зарплатой, да? Где-то, ну, мне сложно сказать, там, на, на, на второй, на третий год работы, да, они, в принципе, могут себе позволить купить квартиру. Почему? Ну, потому что они дешевые, да? То есть, потому что, э -э посмешу, да, немножко, да, то есть я, оценивал свою квартиру, пытался ее продать, прицениться. Да? у меня трехкомнатная квартира, она не в центре города. Трехкомнатная квартира стоит 15 тысяч долларов. Да? То есть, ну, моя квартира. Да? То есть, не, ну, более или менее, я все-таки директор. Поэтому достойное жилье. То есть это то, что людей держит. Людям можно объяснить и сказать, ребят, смотрите, вы можете поехать в Киев и жить там на съемных квартирах до конца своих дней, да? Можете поехать в Харьков, поработать там, лет 10, может быть, удастся купить квартиру на киево в Теперь я немножко с другой стороны посмотрю на особенности работы, я хочу рассказать о бизнес-схемах, да? Ну, то есть все, все знают э, набор этих бизнес-три бизнес-схемы, по крайней мере, я не из тех, которые э, четко стоят на так, повестке, так сказать, да. первый рассмотрим лизинг персонала, эстаф, да, Что я понимаю, я могу ошибаться в э, терминах? Что я понимаю? То есть это продаем голову, да, то есть У меня есть там, два девелопера PHP, один дизайнер и там, 8 тестировщиков. Да, то есть, неважно каких, я тебе их отдаю, и ты... Заказчику отдаю, и он занимается с ними сам. Вот. Когда заказчику перестают, перестают, перестают они быть нужны, да, он их отдает и их назабирает. Вот. Так вот такая схема в маленьком городе не работает. Вообще в принципе не работает. То есть, то есть, почему? Потому что а, непонятно куда их девать. Да, когда, когда ты их продаешь хорошо, когда тебе их вернули, непонятно куда их девать. Выгнать их нельзя. Я сейчас объясню почему. Дальше. Да? как это можно сделать в Киеве, да, то есть ну пришел человек, поработал у тебя три месяца на проекте, проект закончился, ты человека выставил все, до свидания, как будет новый, я тебя возьму, да? здесь так не получится, почему, потому что нет свободного рынка, человека, если ты выгнал человека, ты его обрек на определенные трудности, да, ты, ты ну, смотрите, то есть... Когда э, я общался там с киевлянами, с хоревчанами, да, то есть ну не проблема, ну выгнал человека, он пойдет в соседнюю комнату, пересадит и будет работать там, да? У нас этого нет. Нельзя перейти в соседнюю комнату и сесть работать на той же должности с, теми же, э, с той же квалификацией. Фактически я его выгоняю либо выгоняю обратно в большой город Киев, да? Он должен туда ехать, а он не, не всегда хочет. Вот. Либо он остается голодным. я то тоже, ну как бы, накладываю, когда я с человеком начинаю разговаривать, я, ну... Очень редко вы А во финансы никто не идет? А во финансы они сами ходят. Это то, что я говорил, да, то есть он постоянно. Не, они уходят, ну, как бы, знаешь, как это вот, давность. Да, ну, то есть, ну, не работает. И из всех тех, которых я знаю, да, у нас, в общем-то, ну, такая хорошая тусовка в Краматорске, все, все более-менее друг друга знакомы, ни одна из компаний аутстаффинг не практикует. Порядка 30, там, 40. Так же да, куда идти. Нет, ну смотри, они тут -то тоже заняты. Ну, как бы. Да. Ну, они что? не нанимают или... Сейчас объясню. Давай. Потом, чтобы не открываться просто, да? То есть сервисная модель аутсорсинг классический, да, то есть мы берем у заказчика проект, начинаем его от начала, пытаемся сдать до конца, и часто так и заканчивается этим. И все замечательно. Хорошая модель человека. Модель хороша тем, что, хороша тем, что она не требует инвестиций. Взяли двух программистов, точнее не так, нашли проект, взяли двух программистов, они отработали, мы заработали деньги себе, заплатили зарплату программистам, все счастливы. Да? То есть деньги, оставшиеся деньги потратили на расширение офиса. И так вот в, в таком цикле работаем. Да? То есть вот так вот эти 100 человек, они появились. Да? Есть, а теперь еще двоих возьмем, теперь еще пятерых возьмем, теперь еще десятерых возьмем. Никого не выгоняем, условно говоря, да, и набираем. Вот так и вот получается. Хорошая модель, но она страдает от одного очень неприятного момента, это отток. Да? То есть, когда у тебя взял проект, начал его делать, тебе приходит э -э -э программист, говорит, все, спасибо, я уже в Киеве. Да? Причем не было еще ни одного случая, чтобы они не пришли и сказали, что ну, как сказать, не удалось их уговорить остаться. Вот, то есть, если человек пришел к тебе, сказал, что я уезжаю в Киев, то это 100%. То есть он уже нашел работу, он уже договорился. Были такие, что уже даже ну, предоплаты взять. И только после этого он пришел мне говорить о том, что он увольняется. Такая модель работает просто отток. Есть продуктовая модель, замечательная модель с точки зрения маленького города. Почему? Потому что это все друг друга знают, большая команда, большая семья, все замечательно, людей надо не так много. По большому счету, их квалификация будет расти вместе с ростом компании, с ростом продукта, да. Все замечательно за исключением одного момента. <coughs> Инвестирование. Да? То есть все, вот, все то время, пока продукт разрабатывается, эту команду надо кормить. Ей надо платить зарплату, надо оплачивать офис, и так далее, и так далее, так далее, так далее. Вот. Соответственно, нужны инвестиции. А инвестиции в маленький город никто не ни дает. То есть если мы приезжаем и говорим, что мы из Краматорска, никаких ни о каких инвестициях речи не идет. То да? есть, идеи, вот. Поэтому, э, в принципе, но э, э, продуктовую модель мы используем сейчас уже как, э, как сказать, то есть мы на сервисной модели себе денежки заработали, да? и теперь вкладываем свои же деньги, инвестируем в продуктовую модель. После, в таком случае это, вообще говоря, хорошее применение наших денег, наших работников. <coughs> развитие. Хочу еще остановиться на ряде моментов э, по, по развитию. Да? Значит, конкуренция. Маленький город. Все друг друга знают. Я всех из... Э, ну, не просто всех руководителей э, компании знаю, да, в своем городе. Я здесь практически знаю всех и работников тоже. Да? Я, там не так много. я не знаю. Три человек. Да? То есть это все люди, которые так или иначе как-то пересекались. Да? Либо мы учились в, в, одной, в одной аудитории, либо мы как-то там, жена знакома, да? там, то это, там, брат, сын, сват и так далее. Надо понимать четко, да? это все очень, такая большая деревня. Да? О, и конкуренция здесь связана вот с чем. <coughs> нельзя обманывать. Нельзя нечестно конкурировать, нельзя обманывать. Ни в коем случае. То есть можно делать все, что угодно. Да? Но нельзя переманивать, нельзя обманывать человека. Переманивать почему? Потому что это тут же становится известно, да? то есть просто ты пытаешься еще только заговорить о том, что а что ты думаешь, как там насчет того, чтобы перейти, все, об этом уже знает вся, вся тусовка, причем ну, как отношения резко портятся. я, допустим, человек, который не любит отношения ни с кем, тем более с, с коллегами. Поэтому честная конкуренция и переманивание ну, категорически запрещено. Ни в коем случае. Даже если у тебя там все горит, иначе кончится. Так это, с одной стороны, не сильно хорошо для людей, которые работают у вас. Если, допустим, ваш конкурент готов платить ему больше. А, невероятно Да, но, понимаешь, тут как бы э, есть еще один нюанс. А, пойми правильно. Да? То есть это человек, который находится вот здесь, работает. От да? него зависит так или иначе, не просто он один, да? Ему зависит команда. Да? Ну, да. А часто у нас это не просто команда, да? а это еще там жена, Брат, сын, там, ты, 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 не так просто, да, то есть вот внутри команды. О. И когда он просто бросает эту команду, он это себе может и сделает лучше. Но, да? там заработает какие-то э, ну, 100 долларов больше, да, но потеряет его жена. Словом, говоря, или там близкий человек, или друг, или, или сосед по, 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 по площадке. Но, а бывает такое, что люди переходят с одной компании просто в другую? Конечно. Это очень часто происходит, и мы к этому относимся нормально. Да? Но это должна быть инициатива человека. То есть идея в чем? Смотри. То есть процесс работы нашего менеджера по персоналу заключается в следующем. Ребята, нам нужен печки вот с такими вот умениями. Да? Это вывешивается на общее обозрение. И человек, который работает где-то там в другом, да, он может прийти и сказать, я хочу, и, и это, это честно. Да? Да. То есть я вам сказал, кто-то пришел. Да? Но нельзя по-другому, нельзя прийти, а я же всех знаю, да. Да? я же могу ну, позвонить и сказать, Вася, а сколько мне там платят? Он скажет, 100, приходи, у меня будет 200. Да? И не говорить об этом на, на, на всю, так сказать ну, в эфире, да? это уже нечестно, это уже ну, как, это плохо, это неправильно, и кончается плохо. Взаимодействие с вузами. Ну, исходя из самого первого кадра, если мы не взаимодействуем с вузами, значит, нам просто нет да? То есть просто, просто нет. Основной поток работы из вузов, поэтому с вузами надо взаимодействовать. Это с одной стороны, с другой стороны, чем плотнее мы будем взаимодействовать, чем больше вузы будут э обучать тому, чего нам, чего надо нам, да, чем лучше мы объясним, что надо нам, тем лучше, тем, тем эффективнее у нас будет, тем меньше будет сроку вот тот, который я говорил там три месяца, да, и можно там сократить до двух, да, и не учить там МСК или там я не знаю, и, там вот. Хотя это трудно, да, но имеется опыт работы с с нашими именно непосредственным образом, это трудно, это бюрократия, это какая-то вообще марсианство. -то, я не знаю, то есть, ну, немножко с вот. Но, тем не менее, как, как делаем, что Второй, да, еще один момент по... <coughs> моменту как особенность, да, то есть, самофинансирование. Я уже затрагивал этот момент. То есть, никто нам денег не дает, да, потому что мы непонятные, потому что мы откуда-то из непонятного города, а сейчас так вообще, да, там война, все дела. Вот. Поэтому четко надо понимать, что все, все наши действия, все, любой наем любой персонала, любое расширение офиса, любые действия, это все из своих средств. Да? Если ты не готов вкладывать свою прибыль в свое предприятие, значит в маленьком городе тебе делать ничего. Вот. И еще один момент, на который я тоже очень сильно обращая внимание, стараясь складывать в свое время рабочее это создание экосистемы. То есть это вот то, что я говорю, взгляд, практически, ну, если я не всех знаю, то меня уж точно все знают. Да? То есть в этом городе для того, чтобы и каждый из каждых имеет какие-то отношения. То есть как, бы объяснить? То есть, ну, то, идея в чем? Можно было бы сказать, ребята, давайте вот позакрывайте там все свои компании, да, приходите ко мне, будет у нас замечательная суперкомпания, одна на и все будет замечательно. Да? Я вам буду там, больше денег, вот, вы не будете заниматься внутренней конкуренцией какой-то и так далее. И так далее. к счастью, это делать не получается и не надо этого делать. Да? Потому что тут я сравниваю ситуацию с, с лесом, да? когда у тебя есть права, есть там, первый, первый слой, да, подлесник называется, да, и потом уже основные, основные деревья, там, будут высокие, низкие и так далее. То да? есть, и вся эта экосистема, она взаимодействует. Как? Без, без, маленьких компаний не будет работать большая. Без большой компании будет плохо маленьким компаниям. То есть у нас компания, ну, мы крупнейшая компания Краматорск, при наших 100 человеках мы крупнейшая компания. Остальные компании, ближайшие к нам, там порядка 40 или что-то такое человек. Вот. Ну а дальше там пошли там, 5, 7, 10, 5, 7, 10. Вот. вот это все, оно должно взаимодействовать между высокой Не не конкурировать жестко, да, конкурировать нормально на рынке за, за персонал, для того, чтобы всем было хорошо. Но и не работать на, на, убив, на, на убивание, да, на, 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 на уничтожение. Вот. Такая экосистема она дает возможность нормально развиваться и большим компаниям, и маленьким компаниям а получать свою долю. Собственно говоря, все. Если есть вопросы, я готов с удовольствием ответить сейчас или потом. Можна питання. Я думаю, що просто презентації презентації на станові. Я так не зрозуміло, чому ви не можете звільнити про сильно хоче, хоч інші компанії є, напевно, інші компанії будуть щасливі взяти на роботу. І, напевно, найосновніше забере. Чим ви займаєтесь? Тобто вранці, але, Yeah, я как обычно начну с ответа на второй вопрос, чем мы занимаемся. Мы занимаемся всем. То есть у нас есть PHP-программисты, у нас есть мобильные программисты, у нас есть игроделы, у нас есть дизайнер. Почему вы не можете держать дань, чтобы что-то людей? То вот, проект, там, не знаю, аутстав, надо держать и ждать, когда будет нужна для него работа. Финансовых соображений? Как? Кто, будет платить за это все? Так зарплата тоже на займе. Ну и заработок Еще раз, это я согласен. По вопросу Держать, да, можно, это единственная инвестиция. Ну, фактически да. Это в какой-то степени инвестиция. Мы-то их и держим. Мы же не, говорим о том, что мы их, не, мы их и держим, мы платим зарплату. То есть человек не работает, мы ему платим зарплату. Он, вот сидит, как говорит, ну, Добрый, и чему это, это, это вот часть, часть местечкового менталитета, да? да? то есть человек, э, это в Киеве поменять работу, это не проблема, раз, раз и все, понимаешь, сегодня я был здесь, завтра там. Для человека, если я увольняю человека, это определенное, ну, как, как сказать, выражение неуважения, что ли, да? то есть какая-то вот, ну, какой-то акт агрессии по, по, по отношению к человеку да? ну, я понимаю, что это так звучит, но тем не менее, это так да? то есть, вот, это воспринимается образом, да? образом. потому что, э -э -э, как у японцев, да, пришел на работу и твои деды, твои внуки будут, э -э будут работать для этой компании так и здесь, да, то есть это вот, ну, как бы особенность и даже если некомпетентность человек, не подходит, <сасып'> мы не подходим. мы очень с большим, большим трудом, то есть когда у нас мы видим некомпетентность, мы этого человека пересаживаем на другое место, да, то есть Пытаемся найти ту местность, наш... по потом еще раз ищем, потом можем направить, там, доучиться, да, то есть это, ну, это большая, большая такая, знаешь, э, вот, ну, как бы, и только тогда мы, говорим, э, э, ну, знаешь, ну, все, все уже, все уже попробовали, да, если уже мы никуда не денешься. Да. Скажите, пожалуйста, как Вы видите, допустим, развитие компании через год, через два года, вот, куда развиваться? Да нет, Зачем? Нет, Смотри, Роман Хмилин тут рассказывал, 15 тысяч человек выпускается в вузах всего всей Украины. да? В нашем вузе выпускается 60. Да, человек тысяч. Вот ежегодно, да, 60 человек выпускается. Вот и вот он ресурс, который... Нет, ваше место просто увеличить количество людей. Да. Да, да, да поскольку город маленький, если вот получить внимание э, правоохранительных органов и прочих влиятельных граждан да, Безусловно. Без э, относительно недавно, месяца, месяца, два назад, я встречался с нашим мэром. Да, то есть мне позвонили и сказали, слушай, с тобой хочет встретиться мэр да, нашего замечательного города. Я приехал, он говорит, слушай, я говорит, не знал, что у нас такая большая компания есть в городе. Да, что это айтишная компания. Расскажи, как у вас там все устроено. Да. То есть это с одной стороны. Просто, естественно, мы преодолели планку незаметности где-то на уровне 30-40 человек. Да? То есть, когда мы перевалили вот эту планку, да? появились люди, которые начали задавать приятные вопросы. Как ну, там начались движения. Да? То есть, но, но, город то маленький. То есть я чему? То есть этих прокуроров, налоговых милиционеров, это тоже какие-то братья, свадьи и так далее. Ну, чтобы было просто понятно. Потому и увольнять нельзя, да? Что вы просто не понимали, да? У нас, например, сейчас он стал менеджером, всем м о л о